Всем привет, ребят, меня зовут Ирина, и вы на канале Аринка Лав. Сегодня будет видео «Взрывать водяные бомбочки». Я думаю, все знают, что такое водяные бомбочки, но кто не знает, я вам скажу. Это шарики, в которые налита вода, и их завязываются, и получаются такие водяные бомбочки. Давайте их покажу, сколько у меня. У меня вот тазик с водяными бомбочками, вот они наши. Тут их 13 штук. И как началось лето, все начинают водяными бомбочками метаться. И поэтому я решила начать тоже уже ими метать. Вот. И это видео, опять же таки повторюсь, водяные бомбочки. А мы начинаем. Нет, ребят, мы дальше не начнем снимать, пока вы не подпишетесь на мой канал и не влепите вот такой лайкусик. Давайте подождем. Подписались, молодцы, ну а мы начинаем. В общем, ребят, сейчас начнем метать. Я буду метать их примерно вон туда, куда-то. Давайте посмотрим. Беру я первую бомбочку, она такая фиолетовая, давайте ее бросим. Ребят, она не лопнула, я пойду побегу за ней. Вот она целая, целехенькая, давайте еще раз бросим. Ребята, вы видели? Она как-то самая взорвалась. Давайте я вас немножко туда поднесу поближе, чтобы вам было лучше видно. Вот, ребят, тут мокрый след осталось. Я побегу туда и буду оттуда метать бомбочки. А вы тут будете смотреть. Ну что, ребят, я готова метать. Это у нас желтая бомбочка. И давайте ее забросим. Ой, ребят. Она лопнула. Может, вам не было видно, как вас так развернуть, чтобы вам было все прекрасно видно. Как-то так, наверное, да? Как вам меня видно, как меня слышно? Так, все хорошо. Я буду говорить погромче, чтобы было вам лучше слышно меня. Вот она, эта бомбочка желтенькая. И она взорвалась. Смотрите, она тут только дырочку сделала, такую шапочку. Вот, а я побежала еще метать. Зеленая бомбочка, давайте ее заметем. Ребят, она не лопнула. Как так-то? Она жива, здорова. Вот, и она не лопнула. Посмотрите, жива как антистресс. Куда вам так делать, чтобы вам было все видно? Господи. Упрыгала эта бомбочка. Сейчас я возьму вон тот тазик и сейчас к вам прибегу. Будем тогда туда метать. Мне кажется, там лучше будет видно. Ребят, следующее видео я буду вам говорить, я буду снимать, наверное, рум-тур по моей игровой комнате. Игровая комната, она находится вон там, вот тут балкончик, и там новая перестановка. Как вы помните, такое было видео, где я делала рум-тур по пеленальному столику. Теперь там совсем другое. В общем, ждите следующее видео, рум-тур по игровой комнате. Вот она, зеленая бомбочка, давайте заметнем. Ого, ребят, вы это видели? Теперь это у нас розовая бомбочка. Ребят, она тоже не лопнула. Да что ж это такое? Да, ребят, давайте от вам попробую скинуть. Ребят, эта бомбочка просто не взрывается. Вы посмотрите. Ладно, давайте ее оставим, если она
Напоследок, в общем. На последний пусть будет. Теперь-то у нас вот такая вот красная. И заметнем. Да что ж они, ребят, не взрываются? Теперь опять к вам брошу. Вот, ребят, был брызг. Сейчас покажу кусок, который остался. Вот он, ребят. Папа меня попросил эти шкурки тут не оставлять, и я их буду сюда кидать. Теперь, ребят, это желтая, опять же таки, давайте ее туда бросим. Ребят, она тоже не лопнула. Ну а теперь, как всегда, к вам брошу. О! Ничего себе, ребят! Это капец как было классно. Особенно летом. Кто хочет скорее уже летних каникул в школе, обязательно поставьте лайкусик и напишите в комментариях. Я просто безумно жду уже линейки. А линейка 26-го, а сегодня 15-е. Еще чуть-чуть и будет линейка. И до свидания, 4 класс. Вот. Но мы, конечно же, поедем 20 числа в Чоп-Чуково. И я буду, может быть, для вас снимать. Но, и, конечно же, я точно должна заснять для вас 23 числа, вернее, извиняюсь, 24 числа мы поедем на поле. Как там оно называется, ребят, я не помню. Ну, в общем, я буду для вас снимать, и я буду не одна. Там будет еще одна блогерша. Ее зовут Сабрина Демидова. Вы, наверное, видели в моих влогах. Ну, ладно, что-то мы с вами немножечко заболтались. Теперь мы метаем еще один. Давайте забросим. Ну, да. Ребят, это классно. Она это... Ладно, давайте я подбегу к ней и заберу шкурку. Вот она, эта шкурка. У нас осталось, ребят, раз, да, 3, 4, 5, 6. 6 бомбочек. Ну, да, 6. Нет, 7. Одна же это розовая, которая не лопнула. Вот эта вот. Мы же ее оставили напоследок. Теперь это такого темного цвета. И еще раз мы вместе с вами ее бросим. Как вы можете видеть, она тоже не лопнула. Я побежала за ней. Теперь, конечно же, я к вам ее метаю. Ловите, мои друзья! Ребят, она тоже не лопнула. Что ж это такое? Вот она. Мы ее тоже оставим. Господи. Тоже оставим напоследок. Становитесь в очередь. Так, давайте теперь желтенькую. Целый салют, ребят. Ну вот она, эта шкурочка от шарика. У нас осталось еще раз, 2, 3, 4. Тоже 6 бомбочек. Что-то число не меняется. Теперь давайте зелененькую. Зелененькие мы давно с вами не метали. Ух, лопнула, ребят. Давайте теперь розовую. Ух, теперь еще розовая. Ух, она тоже не лопнула. Сейчас брошу. Ребят, она тоже не лопнула. Давайте ее тоже поставим в очередь. Осталась в тазике последняя бомбочка. Это такая фиолетового цвета. Давайте мы ее тоже бросим. Да что ж это такое, ребят? Вон она, между прочим. Вон. Там вот.
экземпляре. У меня есть еще одна пачка таких вот бомбочек. Давайте последний раз ее бросим. Если она не лопнет. Ух, она не лопнула, ребят. Не лопнула. И я бегу за ней и устраиваю очередь. Сейчас я вам покажу эту очередь. В общем, они вот так стоят. Они прям по цветам расфасовались, ребят. Светлые, темные и до темные. Вот так вот. Давайте их бросим. Вот это вот маленькая. Давайте прям вот тут вот бросим ее. Ох, ребят, вот это да, вот это поворот. Теперь, нет, не это. Вот это. Еще раз близко. О, ничего себе, ребят. Теперь четвертое. Ребят, ничего себе, прям к вам на мой телефон попала. Капец. Ладно, но зато весь забор я помою. И у нас осталась последняя наша бомбочка. Фиолетовая. Давайте я немножко подальше отойду. Вот. Где-то так. И я сейчас ее сюда прям брошу. Раз, два, три. Ребят, мы все бомбочки абсолютно взорвали. Ни одной целой. Вот, спасибо, что меня смотрели. Подписывайтесь на мой канал и ставьте лайкосики. Я жду в следующем видео. Всем пока!